Я вам покажу, как сделать лису. Возьмем оранжевый цвет. Так, вот столько. Вот взяли вот столько. Так, немного разомну еще. Так. Даже побольше возьмем. Еще вот столько. Вот так. Вот такую штучку сделаем из этого. Вот так. Теперь вот так. Раскатаем немного. Вот так пойдет. Теперь сделаем голову. Возьмем вот столько пластилина. Скатаем обычный шарик. Из этого сделаем. Так. Подбородок сделаем, чтобы вытянутое лицо было. Вот так. Нос сделаем. Возьмем черного цвета немного возьмем сейчас. Так. А черный у нас закончился. Возьмем тогда. А вот. Так, вот столько возьмем. Взяли вот столько. Из этого скатаем шарик. Примерно вот такой. Это как нос будет. Вот так. Теперь сделаем немного впадинки. Так, где будут у нас глаза? Вот так. Так. Сделали нос, сейчас сделаем глаза. Глаза голубого цвета. Столько возьмем. И еще столько же. Так. Лицо у нас почти готово. Так, сделаем глаза. Вот так. Первый глаз. Хорошо. И второй. Вот так. Получилась у нас голова. Теперь сделаем. Что сделаем? Сейчас мы сделаем. Так. Сделаем уши, возьмем вот столько. Так. Уши сделаем вот столько, возьмем. Вот так, то есть сделаем. И вот так. Теперь немного заострим. Одно ухо. Сейчас будет готово второе. Так. Столько. Теперь второе ухо. Вот так. Второе ухо готово. Так. Сделали одно ухо. Сделали второе ухо. Голова у лисицы получилась. Теперь соединим голову с туловищем. Вот так. Сейчас мы прилепим
Вот так. Голова этого еще у нас готова. Теперь мы сделаем ноги. Ноги я хочу сделать из белого с оранжевыми цветов. Возьмем белый. Вот столько. Так, взяли. Сделали вот так. Первый снежок, как бы. Второй. Так. Второй и третий делаем. Третий. Так, третий сделали. Теперь четвертый. Так сделали. Сейчас все будет готово скоро. Так сделали. Хорошо, четыре. Теперь раскатаем их. Раскатаем. Еще раскатаем. И еще. Теперь мы прикрепим. Первая нога. Вторая. Вторая нога. Прикрепили одну, вторую ногу. Третью. И последнюю, четвертую. Вот у нас лиса, только остался хвост. Хвост сейчас сделаем. Хвост. Возьмем оранжевого цвета. Вот так. Сделаем хвост. Вот и готова у нас лиса. Получилась у нас лиса. Вот такая.